В марте 1770 года вблизи селения Ангушт на равнинной местности под названием Бартабосы представители ингушского народа принесли присягу на верность российскому государству, а 12 июля того же года договор о добровольном вхождении Ингушетии в состав России, подписанный ингушскими старейшинами, был одобрен коллегией иностранных дел России. Через 40 лет, в августе 1810 года, в крепости Владикавказской был подписан акт присяги ингушей. В связи с этим историческим событием, которое произошло четверть века назад, Министерство культуры Ингушетии планирует весной 2020 года отметить масштабными мероприятиями 250-летия добровольного вхождения республики в состав России. Программа мероприятий уже сформирована оргкомитетом, и подготовка активно начата уже сейчас. Кроме того, в течение следующего года в республике пройдут международные соревнования, межрегиональные научно-практические конференции, тематические спектакли, фестивали, конкурсы и многое другое. В марте 2020 года наша республика будет отмечать событие 250 лет единения Ингушетии с Россией. В рамках данного празднования Министерством культуры подготовлен комплекс мероприятий по проведению праздника как в республике, так и в субъектах Российской Федерации и в странах ближнего и дальнего зарубежья. В том числе мы планируем проведение Дней культуры в Государственной Думе, в Совете Федерации, а также проведение большого праздничного концерта в Кремлевском дворце. Наряду с этим мы проводим Дни культуры в зарубежных странах, как я повторюсь, и в странах ближнего зарубежья. Наряду с этим мы проводим мероприятия в рамках нашей республики. Это и фестивали, конкурсы, выставки, издание буклетов. В частности, в Музее изобразительного искусства будут проходить выставка художников Ингушетии, это Цалуева, Мальцагова, Акиева. Работы будут представлены. Будут проводиться мероприятия с подрастающим поколением, проведение лекций для детей как в музее, так и выездные лекции Музея изобразительных искусств в школы. В Музее краеведения будет подготовлена фотодокументальная выставка, будет издан буклет, сборник документов по взаимоотношениям Ингушетии и России. По культурно-досуговым учреждениям пройдет фестиваль «Славься, Отчизна моя». Это будут районные этапы, которые выльются в свою очередь в республиканский фестиваль, который будет проходить у нас в Театре юного зрителя. Также власти региона планируют выпустить юбилейную монету и памятную почтовую марку. Выбор логотипа, под знаком которого будут проходить все события, будет осуществлен путем проведения конкурса среди жителей республики. Кстати говоря, конкурсов, приуроченных к этой дате, несколько, и подать заявку на участие все желающие могут уже сейчас. Наряду с этими мероприятиями Министерство культуры запустило два конкурса. Это конкурс на лучшую официальную эмблему 250-летия единения Ингушетии с Россией и конкурс художественных работ. Подробно с положением о конкурсах могут жители республики ознакомиться на официальном сайте Министерства культуры. Третий конкурс, объявленный Министерством культуры, это конкурс на лучшую песню. В данных трех конкурсах, вышеупомянутых, могут принять участие лица всех возрастных категорий, имеющие профессиональное образование и не имеющие профессионального образования, любители. Ну а я желаю всем, кто хочет участвовать в наших творческих проектах, удачи, успехов и большого творческого вдохновения. Подведение итогов и награждение победителей конкурса состоится 10 марта 2020 года в Министерстве культуры и архивного дела Республики Ингушетия. Несомненно, такого рода значимые мероприятия, приуроченные к исторической дате, несут в себе определенные цели и задачи. Фундаментальное воспитание подрастающего поколения, актуализация нравственных ценностей на основе чести, достоинства, мужества, благородства, преемственности лучших патриотических и духовных традиций ингушского народа.
Седа Хучиева, Тимур Карахоев, Маусар Гагиев, Утро Ингушетии.